Экстренное предупреждение объявлено на 3 дня в Сочи из-за непогоды. Со вторника до четверга ожидаются сильные ливни, грозы и подъем уровня воды в реках. Турция уже пострадала от этого циклона. Ураганный ветер в Стамбуле унес жизни 2 человек. Они погибли после обрушения крыши. Некоторые самолеты турецких авиакомпаний не могут сесть. Также остановлено движение судов по Босфору из-за сильного ветра.